перестали работать весы. Взял их, раскрутил, и там вот такая вот кнопочка. С одной стороны работает, а с другой стороны она поломана. Вот она, поломанная. Кнопка нажимается без нее. Взял кусочек пластинки из пинцета, выгнул, как мне надо, примерил, как она должна стоять. Вот так. Потом зафиксировал ее двухсторонним скотчем, который был. Одел. Пробуем. Нажимается. Нажимается кнопочка. Щелк, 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 щелк. Собрал, естественно, все до кучи. И проверяем. Вот, загорелся. Горит, работает. Сейчас в скором времени должен потухнуть. Ну, потух. Все, ничего сложного.